при цвете. Вот. Заострять не буду внимание сильно на пульте, ничего сложного нет. Включение, выключение. Полностью запоминает все режимы. Вот. Буковка А — это звук. Вот это вот. Включает, выключает звук. Возвращаем звук. Буковка А. Возвращается звук. Потом буковка Б — это у нас исчезает пламя. Исчезло пламя. Нажимаем. Возвращается пламя. И, соответственно, подсветка. Убирается подсветка полностью. И как увлажнитель воздуха можно использовать. Вот. И